Коли небо і земля посладає воскресіння Христове, ви обдаровані Богом тими талантами, якими ви йдемо Його і слави. Якби я був ювеліром, я би сказав що ви доброцівниками в руках Господніх, якому сам Господь дає ті карати, які відображають вашу любов, ніжність, материнство, добру душевну красоту і висмиренна послушниця Божої Матері. адже Монахи — це ангели, а ви вчите їх співати по ангельськи Тому я вас вітаю сьогодні з вашим ювілеєм від себе особисто, бо я колись мав таку можливість сходити до вас на урок, я, звичайно, не був непослушним е, вашим учням. За щось що ось, Але сьогодні була піднесена молитва за ваше здоров'я, за спасіння вашої душі, за многі літа вашого життя. У святі Успенській кіопатівській лаврі на Божественній літургії я вас вітаю від імені Великого Намісника Трополита Павла, Архематита Балікапа, Ірмана Геронтія, Гронтія і всі ті братії, яка безмежно вас поважає, любить як матір, яка дарує своїм серцем тепло і любов. Нехай буде благословенним від дні вашого земного життя. Воскресний Христос завжди живе в вашому серці, як в дорогоцінному храмі. І ви надалі втрутитися невтомно над тим, щоб прославляти Господа своїми талантами, своїм життям. І хай ваша молитва, і ті струни, які, які ви торкаєтесь, повторюють, відображають і серцях людей небесну красу. Ми всі до небесної Русини, до вічної Пасхи, де е, нас чекає Господь, е, і ті грайські обителі нам підготував. Тих райських обителях, які перебувають ваші батьки. Перед пам'ять, яких я схиляюся, і Богдан, ваш син, який вічно живий для вас. Е, я вірю, що вони втішаються своєю дочкою і ви відчуваєте силу їх молитв за ті благословенні дні і хвилини вашого земного життя. Поставляйте Бога і надалі. Радійте радостям, людським, з тими, хто скорбить. Я знаю, що ви теж в своєму серці переживаєте. Е, все, що вам сьогодні тут говорили, я вірю, ви приймете з належної вами християнці смиренням, кротостю. І ніколи ніхто не скаже, що ви горда людина, що ви смирена, терпелива, ніжна і добра. Та й міть ці скромні квіти, і хай таким буде прекрасним ваше життя як радість сьогоднішнього свята, яке ви подарували всім нам з любов'ю до вас, любі себе. величайшая честь, что я общаюсь с монахами Киево-Пещерской лавры, что действительно какую-то лепту внесла в их музыкальное образование. Но для меня величайшая честь иметь такого духовного отца, как Владыка Пантелеймон, епископ, который сейчас находится он в Киеве все время был, а сейчас он находится в Луганской области. И там оттуда приехал сейчас, в Киев. И для меня это просто, я, ну, поклон вам великий. Спасибо, да. помню были случаи перед концертом вдруг палец что такое случилось вот болит, не могу поднять это было такое я звоню владыка вы уже да я подъезжаю а концерт вот-вот должен начаться владыка помолился концерт прошел без всякой боли без ничего вообще понимаете это это вот эта доброта вот это удивительное Чувство, великое чувство любви к людям, которое присуще Владыке Пантелеону. Причем он ведь еще не очень молодой человек, совсем еще молодой. Да, да, по-моему, два раза моложе меня. Вот, но он, он действительно великий человек. Дай Бог, чтобы у вас там было вам... не, не тяжко там, де ви зараз знаходитесь. Ми тобі цікаво нас прийти з концертом. Я, віця я згодом, з задоволенням. Я їду вже з вами. Я я я Добре. Добре. Дякую вам за звичайно. поете теперь в нашем хоре, но у вас, конечно, мое ваше знание небольшое, насколько теперь я узнал о вас много У вас mm -hmm. потрясающая память, потрясающий стаж, и вы многих людей воспитали, и при этом вы сохраняете веру и поете Богу. Наоборот, я ее укрепляю. Отлично, отлично. Ну, Если я вам, да. Вас, да. Я очень рад, и я как бы хотел какое-то такое слово подобрать, когда вас увидел первый раз, второй раз в хоре, на это слово? Оно православие не употребляется, светский слово мэтр. Да? Я не знал о а профессорстве, но ну, оно в чем-то созвучно. Да я молчу, да. Ну, дай Боже, Боже, Боже Так что при таких заслугах при музыкальным искусствам при всем сохранять еще и такую скромность. Дай Боже. И, конечно, чтобы Господь укрепил на многое и благая. Храни вас Господь. Народная артистка Украины, профессор Людмила Марцевич. Я сейчас исполню. Потом мы еще вернемся к студентам. Сейчас я хочу исполнить для вас. В связи с тем, что у меня вот душа сейчас. Владыки сидят приехали на концерт пришли мне понимаете душа радуется вот казалось бы возраст не молодой но мы не ощущаем его никто не ощущает что тебе было 20 лет что 30 что изменилось я не знаю ничего не изменилось я не чувствую такого времени лет которые бы мне сказали что Остановись! Но что ты, это вот? С чем? -то. Я буду все делать, все возможное, сколько мне Бог даст еще побыть в этом мире, для того чтобы облагораживать души людей прекрасной музыкой, для того чтобы нести добро, все, что я смогу сделать для людей и для своих студентов и для чужих студентов и для взрослых людей, для их мам. Где-то каким-то каким напутствием, каким-то особым отношением я буду стремиться помочь людям стать лучше. Э, в этом моя э, миссия как педагога и как музыканта. А то, что я сейчас пою э, в прекрасном профессиональном хоре, который скромно находится в, городе, в городке Круглик Киевской области. Регин сидит, пожалуйста, Елена Вадимовна, покажитесь. Наверное, и множество различных конкурсов. Хор звучит прекрасно. Я когда услышала, даже понимаете, не верится, что не в большом каком-то там соборе огромном или какой-то не знаю там особый название города. Это Киевская область, это маленький хор и маленький храм, в котором Андрей Алексеевич Замечательный человек, он имеет несколько профессий. Он и железнодорожник, и инженер, и юрист, и целой фирмы руководит юридической, и множество других у него еще есть знаний и профессий. Вот. Он там по помогает священнику Александру вести службу. И знаете, вот эта теплая обстановка в этом городе, она меня тоже так согревает потому что действительно правильно сказал вот этот Пантелеймон, что у меня есть скорбь, которая не залечивается, не излечивается никогда. Это может понять только тот человек, который пережил то, что у меня трагедия. И я, я нахожу теплоту там, где она есть в избытке. И это этот хор. Дорогая Людмила Леонидовна, я тоже очень Людмила Леонидовна, тоже учился в Киево-Печерской лавре, только я Кирской человек, который учился там да. Поэтому тоже она преподавала у нас сорфеджио три года. На, да, на Регинских. на курсах, да. Поэтому... Это хизатор Да. Ну, очень хочется вас поздравить с этим юбилеем, пожелать самые наилучшие пожелания, какие только можно пожелать. В общем, ну, то, что вы сегодня сказали, все умножалось, приумножалось. Ну, самое главное, мир в душе, благодать, но ну и много благая лета. Спасибо. Ну, и и еще буду. Все, с удовольствием поговорим. <реклама> Я знаю, что Людмика Патильева очень любит владить в Майстер-клас, як мабуть директор говорить зараз. А ми всі, хто тут присутні у залі теж, маємо, що вам подарувати. Ми вам хочемо поспівати хору нашу всіх друзів. Много віта! Ой, так і хотілося. Боже, дядько моє, мирною мисленією, праві, життєю, і святкової посвіженією, в забілі плодов земних і мінамірно, подаж, Господь, рабі Твоєї, нині, чесної моєї любів'ї, Субтитры сохранить я не